Ставить будильник в разные места. Это совет от премьер-министра Дмитрия Медведева, если вы не хотите опоздать на работу. Сегодня этот совет получил министр сельского хозяйства Александр Ткачев после того, как опоздал на заседание Кабинета министров. Всем, кто не участвует в арктическом форуме, большой арктический привет. Но это не значит, что на заседание правительства нужно опаздывать, Александр Николаевич. Мы вас ждали. Вот я вчера вернулся поздно очень. Я вот на месте был, а вас ждали. Нехорошо. Да, будильник себе ставьте в разные места.